Меня зовут Алина, я журналист 24 канала, украинский журналист. Представьтесь, пожалуйста. Чебанко Игорь Александрович. Так, это добровольный разговор. Скажите, пожалуйста, кем вы были, чем вы занимались, откуда вы, где вы родились? Родился в городе Симферополе. Занимался, до армии. Да, до армии. Учился в школе, потом колледж, работал. Призвали в армию, потом закончил заниматься спортом и пошел на контракт служить. Сколько лет вам? 22. 22 года. Угу. Расскажите, пожалуйста, почему вас призвали, да? Сначала, да, призвали на срочную службу, я ее закончил. Потом занимался спортом год и пошел на контракт. Каким спортом? Хоккей. Хоккей. Почему решили пойти на контракт, подписать контракт с российской армией? Деньги заработать. Сколько вам платили? Около 30 тысяч. Это зарплата. Ваша семья как отнеслась к тому, что вы идете воевать? Служить изначально. То, что иду служить, нормально отнеслась. У вас бедная семья? Не богатая, просто средний заработок. А чем-то другим не хотели никогда заниматься? Хоккеем, например? Хотел. Просто не было возможности. Расскажите, пожалуйста, 24 февраля. Какие задания перед вами стояли? Какая ваша часть? Где вы служили? 810-я бригада морской пехоты Севастополь. Угу. Какие задания перед вами поставили? Именно конкретно 24 февраля? Возможно, до 24 февраля, то есть перед полномасштабным вторжением России в Украину. Высадиться с десантного корабля на территорию Украины. Вы понимали, что вы идете в другую страну? Как в другую страну? Не в другую, потому что все же Крым — это Украина, но армия Россия должна высадиться в другой стране. Вы это понимали? Да, конечно. Вы считали Крым украинским или российским? Российским. Почему? В 2014 году проводился референдум. Как мне это преподносили. Проводился референдум о выборе. Люди выбирали, где хотят жить, в Украине или в России. Конечно, прошу прощения, но кто цеплял? Ты запомнил? Да. Он говорит в ту сторону, микрофон у него висит на плече. Просто потом сами будете вытягивать этот звук. При том, что он говорит, вы говорите очень тихо. Извините. Сколько вам лет в 2014 году было? Это 14. 14 лет. Угу. А у вас был паспорт Украины, я так понимаю, до этого всего? Нет. Паспорт Украины в 16 выдавался. Угу. У меня не было паспорта еще к тому моменту. Угу. Ваши родители брали участие в референдуме? Нет. Почему? Они ни в выборах президента, ни в референдумах они не участвуют. А чем родители занимаются ваши? Пенсионеры они. Папа пенсионер милиции украинской, то есть... Украинской милиции? Да. Полиция. Угу. А мама... Чуть-чуть громче, если можете говорить. Мама на макаронной фабрике работала. То есть просто пенсионер с труда. Угу. Вам родители как-то вам не говорили, что... Как ваши родители взагалі относятся к Крыму? Он для вашей семьи как считался, украинским или российским? Для ваших родителей? Как воспитывали вас? Воспитывали больше российским он был. Российским. Угу. То есть родственники в России жили. И также и родственники у нас в Украине были. Мы нейтральную позицию всегда занимали. А где именно в Украине у вас родственники? В Мелитополе. В Мелитополе. Угу. А кто именно там у вас? Дядя и тетя живут. Вы знаете, что Мелитополь оккупирован? Да.
Вы считаете себя оккупантом? М, Да. Почему? Ну, исходя из действий, в которых участвовал я, какие нам приказы отдавали, это, ну, оккупационные действия, я считаю. До вторжения вы понимали, что вам дают оккупационные наказы? Нет. Где вы читали новости взагалі? В общем, какими ресурсами вы... Что вы читали? Где вы черпали информацию для себя? Интернет. Интернет. Ну, телеграм-каналы, интернет-ресурс. Ну, новости интернета, не телевидение, а вот именно интернет. Мгм. И какая цель того, что вы... Какая цель ваша... Вот, какая цель того, что вы пришли в Украину? Почему? Для чего? Ну, во-первых, это я как военный выполнял приказ, а во-вторых, то есть как преподносили, вот вы, допустим, задаете вопрос, где я брал информацию, ну, то есть где я читал новости. В новостях, которые преподносили нам, говорили то, что на территорию, куда мы будем входить, там требуется помощь, что там как бы террористические действия проводятся. И нам преподносили это как освобождение территории. Вы говорите, что вы пользовались интернетом, не телевидением. В интернете вы не видели, что здесь не нужно ничего делать, что нет никаких террористических действий? Ну, в интернете тоже очень много ложной информации, и в том числе, которую преподносят нам. Вы пытались связаться со своими родственниками из того же Мелитополя, спросить, есть ли здесь такая надобность? Нет. Они общались с вами? Мы общаемся, но на такие темы мы не общались. Угу. Расскажите, пожалуйста, как вы заходили, в каких в боях брали участие, как все это происходило? Была десантная высадка в районе Бердянска. Это было ненадолго, буквально неделя. Мы там, ну, грубо говоря, находились в поле, и нас вывели на территорию Крыма пешим маршем, ну, то есть на машинах. 2 недели мы находились в Крыму на перевооружении и обратно зашли на территорию Мариуполя. Вы были в Мариуполе? Да, брал участие в боях в Мариуполе. И когда в Мариуполе все закончилось, это конец мая, начало июня, нас перевели на Донецкое направление. Скажите, пожалуйста, когда вы зашли в Мариуполь? Какое это число было? Это было середина марта. Число точно не помню. Расскажите, пожалуйста, что вы именно там делали? Я был в составе минометной батареи и продвигался за ротами, которые шли впереди. Что вы видели в Мариуполе? Каким вы ее увидели? Ну, это было... Мариуполь сам по себе, он идет как бы... Его пересекает река, и половину города мы прошли. Она была более, ну, как бы, не так сильно разрушена, и... Но все равно город был разрушен. Много людей пострадавших. А когда мы перешли на другую сторону реки, там была совсем другая картина. Там практически все здания были разрушены. Расскажите, пожалуйста, про людей, которых вы там говорите, что много было пострадавших. Видели вы там убитых гражданских? Убитых гражданских, да, видел. Как они лежали на земле? Как вы это видели? В домах?
Я видел, что другие люди их хоронили прямо во дворах. Много таких могил было. Были моменты, когда в одном районе, грубо говоря, вот сегодня 2 могилы, да, во дворе, а через неделю, когда проходишь, уже там 10. Ну, то есть много могил видел. Вы общались с кем-то с гражданских? Да. Как они реагировали на вас? Ну, по-разному. Расскажите, пожалуйста, как относились ваши, военные, которые были с вами в вашей группе, батальоне, это как рота? Батальон, Какая рота. цель у них была, что они идут воевать? Как они, о чем вы между собой разговаривали? Вы понимали, что это другая страна? Какие разговоры между вами были? В основном все хотели, чтобы побыстрее просто закончилось все и выполняли приказ. На моем уровне общались только об этом. Хорошо. В Мариуполе так. А с Мариуполя когда вы вышли? В конце мая. Много ваших убито было в вашем батальоне, роте? Да, роте? Точное количество убитых не знаю, но половина батальона уже отсутствовала. То есть раненые и убитые. Угу. Военных с Азова видели? Нет, с Азова не видел. Угу. Потом вас перекинули в Донецкую область, да? Да. Что там вы делали, где именно вы были? Стояли в населенном пункте Павловка, просто держали позицию. И когда попал это, населенный пункт в окружение, мы начали отходить и уже попал в плен. Угу. А куда именно попали в плен? К какому батальону? Айдар. Айдар. Как вам относились? Оказали медицинскую помощь и передали сюда. То есть. Как вы считаете, то, что сделали с Мариуполем Россия, это нормально? Нет. Известно ли вам, сколько людей было там погибших и сколько вывезли насильно в Россию? Нет. Как вы относитесь к тому, что российские солдаты насилуют женщин, украинских и детей? Знаете ли вы вообще об этом? Знали вы такие факты? Уже здесь узнал. Что бы вы хотели передать бы тем, кто, возможно, тоже хочет идти воевать? Не стоит идти воевать, потому что война — это плохо. Слышали вы что-то, вам говорили что-то, что вы идете освобождать от каких-то нацистов, что-то такое? Да. Как вы себе представляли нацистов? Вы верили в это, что здесь они есть? Это относится к тому, как нам преподносили эту информацию. Даже через средства массовой информации. То есть через интернет нам это все показывали, что здесь убивают людей, то есть своих же местных. Угу. Что вы можете сказать о своем командире? Что он вам говорил? Какие он вам давал, как-то объяснял, почему вы идете сюда? Что просто мы должны выполнить приказ. Угу. Известно ли вам, что произошло в Еленовке? Нет. Не говорили вам? Угу. Еленовка — это там, где держали пленных? Да, слышал. Что вы думаете об этом? Что так не должно было случиться, я не знаю почему. Я просто слышал, что там произошло, а
Не знаю подробностей. Как вы считаете, почему многие государства мира сейчас объединились против России? Потому что Россию считают оккупантом. Мгм. А вы считаете Россию оккупантом? Ну, нет. После всего, что вы видели в Мариуполе, в городах разных, вы не считаете Россию оккупантом? Вы считаете, что это нормально в другой стране такое делать? Ну, это не страна виновата, а правители, грубо говоря, так. Мгм. То есть правительство России, вы считаете, что они оккупанты, а государства нет? Или Ну, как? грубо говоря, да. Что бы вы хотели сказать президенту России? Ну, не знаю, мне кажется, это бесполезно просто. Почему бесполезно? Ну, что бы я ни сказал, там все равно ничего не решится. А военным России, российской армии, что бы вы хотели сказать? Что не стоит воевать. Мгм. В Мариуполе вы сколько пробыли? 2 месяца. 2 месяца. Сейчас деньги вам приходят, те, которые вы, ради которых пошли в армию. Я не знаю. Стоило ли? Нет. Сейчас бы вы пошли воевать, если бы вернуть время назад? Нет. Что отцу будете звонить или кому? Да. А ваш отец сейчас где, в Крыму? Да. Мгм. Что будете звонить отцу, да? Ну, я тут пробую позвонить, но я не уверен. Ну, сейчас, одну секунду. Потому что там не отвечают. Вот этот номер матери. Да. Ну, все, тогда. Ну, на матери звоню. А на предыдущую дозвониться не могу. Занято. Как изменился Мариуполь за то время, за которое вы там были? От первого дня к последнему? Ну, когда мы приехали уже туда, на территорию, там работала авиация и артиллерия. И по мере продвижения нашего по Мариуполю он не сильно менялся. Потому что уже значительно разрушен он был. Вы считаете, это нормально сбрасывать бомбы в 21 веке на гражданских людей в Нет. мирном городе? Вы видели, как люди уезжали с Мариуполя? Нет. Никогда не видели? В Мариуполе же был еще драмтеатр, по-моему, Мгм. где была большая надпись «Дети». И туда Скинули бомбу, скинули да. фугасную бомбу, и погибло очень много людей. А перед театром была площадь, где было написано большими буквами «Дети». И нам летчики рассказывали, которые попали в плен, на интервью, что они видят эти надписи, достаточно большие они по размерам. Вот ваша армия. Убийцы, насильники. Не берет трубку ваша мать, хотя она один раз взяла, а сейчас не берет. Алло, Добрый день. добрый день. Доброго дня. Здравствуйте, меня зовут Алина Турышин, я журналистка 24 канала «Украина». У нас здесь слушаю вас. ваш сын. Хотела вас спросить, как вы относитесь к тому, что ваш сын воевал против Украины? Ну как относимся? Он военнослужащий, поэтому и воевал. Как мы относимся?
Он же сам не пошел воевать, его отправили. Он контракт подписал. Как вы? Да, он контракт подписал, да. Он военнослужащий. Они Поэтому и не пошел хотели воевать. отговорить его тогда, когда он контракт подписывал? Мы же не знали, что такое случится. Кто знал, что это будет такая беда? Какая мать хочет, чтобы ее сын воевал с такими же детьми, как и сам? Как вы думаете об этом? Мгм. Даю вам вашего сына, поговорите с ним. Дайте, пожалуйста, сына, да. Привет, мам. Здравствуй, родной сыночек, любимый. Как у Как вас? ты там? Все в порядке. У вас как дела? Как здоровье? И у нас все в порядке, сыночек. Мы тебя ждем. А можно вопрос? Можешь папу дать, мам? Папу? Могу Да, дать, папу. Да, сыночек. Привет, папа. Добрый день. Это снова Владимир вас беспокоит. Мы уже с вами как-то общались. Я хотел спросить, а что изменилось с того момента? Да ничего не изменилось. В каком плане? О чем мы Нет. разговаривали? Ну, когда вы разговаривали Как- последний раз со своим сыном, мы с вами разговаривали о том, что вы пойдете там, пообщаетесь, спросите за него и так далее. Вот что вам говорят, что вам отвечают? Да мы... Что, одно и то же отвечают, что мы работаем над тем, чтобы обменять Мгм. ну, не только вашего сына, а над всеми военнопленными. Он числится как военнопленный. А они вам не говорят, кого они нам выдают обратно вместо вашего сына? Кого? Да не кого? говорят, но вы же нам задавали этот вопрос, и я задаю. Ну вот, да. Вот. Мы, как, мы же с теми службами не общаемся, которые именно этим занимаются. А эти там в части говорят, что всех предлагают вместо вашего сына. Все работают, не волнуются. Кого это они Никто всех не предлагают? Они там с нашими азовцами спектакли какие-то ставят, какие-то там суды. Вот это вот мы видим. А кого они нам предлагают, мы не видим. Мы не видим ни одного видео, ни одного подтверждения того, что они нам говорят, вот мы вам предлагаем. Давайте уже, пусть уже публично тогда предлагают. Мы уже тогда вашего сына, я лично возьму за руку, уже публично тогда, я не знаю, в прямом эфире онлайн поведу. И пусть нам отдадут кого-то из наших вместо него. Что же они там предлагают? Они только вам там как-то на ушко предлагают, а по факту этого никто почему-то не видит. Понимаете, какая история? Да я тоже это понимаю, но как я могу этих людей, как я могу с ними разговаривать, если я их вообще не знаю, и никто мне не говорит, кто этим делом занимается. Хорошо, а можно еще такой вопрос? Вот при прошлой нашей беседе, насколько я помню, вы говорили о том, что вы на референдум не ходили, да, не голосовали за... Ну да, я не ходил. А жена ваша ходила? Жена, мы вместе ездили тогда в Херсонскую область. Ну вы вместе не ходили, получается, да? Да, не ходили. Тут просто удивительная вещь такая, понимаете? Все говорят, что много кто в Крыму ходил на референдум, но все, с кем мы разговариваем, говорят, что они лично не ходили на референдум. Это как понимать? Ну, дело, как понимать, у нас так совпало, что нужно было ехать... Ладно, понял, хорошо. Последний вопрос. если Вам бы нравится мы эта были, такая власть, может, которая к тоже вам пришла? пошли бы голосовать. Я понял. Куда- А вы бы голосовали за отсоединение от Украины? Ну, дело в том, что у меня было двоякое. Я не хотел у меня отделяться от могилы моих предков. Да. У меня вот так двоякое такое было Угу. мышление. Вот. Угу. Ну, не знаю я, как сейчас. Так, а двоякая, вы мне в если бы я был прошлый дома, раз наверное, я говорили, проголосовал бы. за отсоединение проголосовали. Да, за отсоединение. Да у нас он
То есть, Татары все были против, а шли голосовать. ну а зачем вы мне в прошлый раз говорили, что вы хотели, чтобы осталась Украина, как была Украина, чтобы так Ну, она и я говорю, осталась? у меня было двоякое Двоякое. такое Мгм. мышление. Ну, не знаю, а может быть и проголосовал бы против. Вот. И тогда я... Нет, тут не просто хотел- понимаете, в чем Я ситуация? хотел, как вот было, так, чтобы все и было. Вот, Так как чтобы- было, так и была Украина, ну и что? Да, вот так и хотел, Ну. чтобы... Так а что ж двоякое тогда? Вот. Потому что не хотел... Я вам так скажу. Ситуация такая в стране накалялась. Я хотел, чтобы... Мы же... Ну, нам ситуация в Россия стране обещала- накалялась, значит, надо взять и уйти в Россию, да? Да, нам же пообещали спокойствие и защитить. Вот От мы кого взяли- защитить? Кто на вас нападал? Владимир, Ну, никто нам... нас, Ну, простые же угрозы- вопросы. Угрозы были, он тут около Верховного Совета эти всякие беспорядки были. ну, А, да, да. казаки у вас там собрались защищать русский мир. И делали беспорядки, это мы знаем, да, захватывали там все, это мы знаем. А кто там делал из украинцев беспорядки, я не знаю. Нету такого. Вы, наверное, за поезда дружбы, да, какие-то говорите? Ну, это ж распространенный миф. Но этот миф просто сошел из уст Игоря Мосейчука, и как бы он их что-то об этом сказал, и в общем-то все, никаких поездов в природе никогда не существовало. Он просто один раз об этом сказал, и потом это 100-500 миллионов раз повторили на Рост-ТВ, и все. И вы подумали, что все, вас уже нужно защищать от кого-то. Я вам просто, знаете, так вот просто скажу, чтобы вы задумались, вы это видео посмотрите. Вот к вам сейчас пришел вот тот вот мир, да, от которого который якобы вас от кого-то защищал. И этот мир отправил вашего сына убивать других людей. И ваш сын чудом выжил. Вот кого вы к себе позвали. Или не вы, а тех, кто звал. Да? Или если проще сказать, вот кто к вам пришел, и вот в каком мире вы живете. Вот и все. Говорите. Я думал, будет как-то немножко. Алло, Да, сыночек, да. Хотел. как твое там самочувствие? Да все в порядке, вы как? Ну как, сыночек, ну, у нас сейчас одна проблема, как мы? Вот. Ну здоровье Мы, как? ну, крепимся, как? Мама. Звоним кругом. Да так же и мама, это... Вот, где успокоительную выпьем, где так друг друга поддерживаем. Ну все в порядке будет. Как там это, тебя кормят, Да, это- да, все в порядке. не обижают, все нормально. Но мы, сынок, тут за тебя беспокоимся. Ты не думаешь, что у нас каждый день мы встаем и думаем, кому бы еще позвонить и кому бы еще где-то это кому-то. Вот. Каждый день звоним Министерство обороны на горячую линию. Вот. Одно и то же спрашиваем, надоедаем им. Знаем, что уже это, но все равно звоним. Вот одно и то же спрашиваем. Вот. Уже, ну, чтобы ты знал, что мы беспокоимся за тебя Да я знаю, пап. и это все нужно, не нужно, мы везде это вот, все звонки обрываем. Что там, сыночек? Да что, все, говорю, не переживайте так сильно за меня, там, берегите свое здоровье. Сынок, ты в одном месте? Я же знаю, что вроде бы нельзя говорить тебя, где ты находишься. Ты в одном месте? Ну или тебя нельзя бросают? говорить, да. Или тебя бросают куда-то с одного места вдруг? Нельзя говорить. В одном месте. В одном месте, в одном месте. Какая В разница? одном месте, да. Ну, хорошо, сынок, терпи тоже. Потерпи. Даст Бог, обменяют тебя, все будет хорошо. Я скажу просто, я не знаю, как там даст Бог, не даст Бог, но просто страна, которая якобы вас пришла от кого-то защищать, не хочет забирать вашего сына. Понимаете, не хочет. А страна, от которой вы собирались защищаться,
его кормит, поет, предоставляет ему медицинскую помощь и показывает его живой-здоровый и позвонить дает. Понимаете? Вы начнете думать вы когда-нибудь? Да, да. Ну, я слышу, слушайте, ну вы же в прошлый раз, я же почему решил вот это еще раз с вами переговорить? Потому что в прошлый раз вы четко однозначно сказали, не ходили на референдумы и не ходили бы, и я за то, чтобы все оставалось так, как есть. А сейчас вы мне говорите двоякое ощущение, если бы я не поехал. Я говорю, что я не хотел, вот... Так, а двоякое, ну двоякое, да, да. Вот, Ну выйдите сейчас там к... я хотел вот так вот, чтобы и было... Ну, так выйдите к местным органам самоуправления, заявите открыто сейчас, что вы хотите, чтобы было так, как было. Выйдете? А спроси, Да я и связывались сейчас с ними, говорю, там, среди... ФСБ какой-нибудь? Причем здесь Россия, мы и в Украине нормально жили. Да, да. Вот, я мне пополам, что Россия, что Украина, Да, мы, да. мы Вот, в смотри, вот мире от того и жили. ваши проблемы, что вы пополам. Я могу спросить, связывались ли? Ну, мне интересно, да? Ну, Пап, а с Да. тобой, с вами связывался кто-то? Не так, чтобы вы звонили, а с части, может, каких-то служб? после звонка ФСБ связывалась или кто-то? Интересно. Ну, в основном мы первые связывались, а потом мы уже там, ну, с части, кто там, ну, замполит связывался. Вот. Я понял. Ну, конкретно ничего не... Они сами говорят, ничего не знают там. Мгм. Вот. Так что... Я даже не знаю, сынок, это. Они в общем все объясняют, что занимаются. Ну а как, я не знаю, ФСБ, вот, там тоже никто ничего не говорит. Вот. В военкомате тоже ничего не говорят. На эти линии все горячие, все в прокуратуру написали, письмо пришло, все обтекаемо, все, как они, отписки все одинаково. Ага. Ну, все говорят, что занимаются, не волнуйтесь. Это, военную полицию тоже. Везде писали, везде обращаемся. Вот. Ну, все равно, сынок, это, хоть все равно занимаются ж этим делом. И надеемся, что вот, отдадут, как вот Владимир говорит, отдадут вместо тебя кого-то. Вот, такие же, так же ж там в Украине ждут такие же самые родители, и такой же самый военный тоже хочет домой. Вот. Я вижу, вы отказываетесь, да, понимаешь? Покажите мне хоть одно подобное вот интервью с украинским пленным, которое я уже вот провожу сейчас с вашим сыном. Покажите мне. Мы собираем на обмен людей и по списку зачитываем. Говорим, вот это у нас люди с нашей стороны готовые на обмен. Понимаете? Мы это делаем для того, чтобы их как раз выдать туда, вам, а своих забрать. Понимаете? Владимир, вы да, меня извините, да. вы со мной обращаетесь, как будто я это готовлю. Я бы с удовольствием бы это... Нет, вы говорите, что у нас есть люди, родители, которые тоже ждут своих. Да, конечно, ждут, и мы все делаем для того, чтобы их забрать. Просто вашим там этим властям плевать просто, что на ваших, что на наших. Вы этого просто понимать не хотите. Ну как не хочу, если я им то же самое говорю. Что, Ну. как... Так зачем вы нам рассказываете за нас? Мы прекрасно знаем за наших. Вы нам покажите бойца украинского, которого вместо вашего сына конкретно сюда будут давать. И все, и на этом вопрос закроется. Разве не хотят ребята такие же самые... Хотят. Принести домой В том-то и и- дело, хотят. Только Так ребята же самое хотят, а материалы власти хотят. ваши не хотят. Вот в чем дело. Пап, Алло. алло. Договаривайтесь. Слышишь, пап? Да. Все, берегите себя. Не сильно за меня переживайте. Все хорошо, пап. Ну смотри, это... Все хорошо. Ладно, сыночек. Маме тоже скажи, чтобы берегла себя. Постараемся. Тоже за нас
не очень переживай. Все, я вас ну целую, обнимаю, потому что И, время уже. и я. Слышишь меня? Мы тебя тоже целуем, обнимаем, ждем каждый день, каждое мгновение. И ждем с нетерпением, сыночек. Пока, родной. Все, пока, пап. А вы были в Украине до полномасштабного вторжения? Когда-то? Вообще приезжали в Украину? Да, конечно. Куда именно? Хмельницкий, Мелитополь, Киев. Мгм. И вам никогда не нравилось здесь? Нравилось. А почему вы пошли воевать в армию России? Ну, Контракт подписали? у меня присяга была с российской, ну, я российской армии давал присягу. Ой, тяжело. Человек был в Украине. Вы, когда были здесь, видели хоть одного нациста или кого-то? Нет. Ну а как вы потом в здравом уме позволили себе взять автомат и идти искать и убивать нацистов? Я вот этого не могу понять. Я не могу Вы понять, такой, поэтому мне это вот, очень типа, тяжело. как белый, пушистый, хороший, с одной стороны. Я не говорю, что я белый пушистый. Нет, то, хороший. что, Я ну, пришел при этом вы говорите, что Россия не оккупант. Ну как же не оккупант? Про себя вы говорите что? что я пришел с оружием на Вы вашу оккупант. территорию. Но Да. Россия не оккупант. Почему? Ну, Вам долбили всю историю, вот эти там пропагандистские истории про биолаборатории. Боевых гусей видели? Нет, Нет, почему? ну, не видел. Натовских солдат вы видели? Нет. Вы попали в какой батальон в плен? Айдар. Что должны были сделать с вами айдаровцы? Подожди, Айдар это же, по мнению российских СМИ, это же нацисты самые. Нацисты, да. Что они должны были с вами сделать? Убить. У вас, я смотрю, все конечности на месте, вы живой, здоровый. Так может вам просто врут и отправляют вас на нашу территорию людей убивать? Может так? А вы все обтекаемо как-то вот там... А вы все пытаетесь уйти. Ну я понимаю, вы боитесь, что вы там вернетесь, вас там за каждое слово к ответственности привлекут. Потому что нет у вас там прав. Есть свобода Но слова? самое печальное, что вам по барабану это. И вам, и вашему папе. Нет прав, ну и плевать. Нас гнобят, ну и плевать. Хорошо, а мы будем жить вот так вот. И ничего не будем делать при этом. Правильно? Правильно? Нравится вам бесправность? Нет. Ну, а что вы делаете для того, чтобы у вас появились права какие? Чтобы вас не дурили? Да ничего не делаем. Ну вот, и все. Мы были в мечети с пленными, и муфти, это ну, важный сан там, в их теме, он сказал, не свободные пришли свободных освобождать. У вас сидит мусульманин, он Коран читает. Поговорите с ним, как прошла. Мало того, что вас захватили, оккупировали, да, вас, Крым вместе с вами, да, так вам потом еще и вручили оружие и идти другие территории захватывать. Ну, блин, подумайте просто над этим. Что самое странное, вы выросли в Украине, 14 лет вам было, вас за эти 8 лет перевоспитали просто, Да, и да. пошли воевать против же своей страны. Ну, это вообще просто нонсенс. А вы никогда не задумывались над тем, почему в России невозможен вот никакой пикет, там, выйти, там, например, какой-то митинг, постоянно всех бьют, сажают. Никогда не думали, почему? Нет, не задумывался над этим. Вы понимаете, что там нет свободы слова и нет независимой журналистики? Понимаю. Сколько лет вам? 22. На 2 года моложе, чем я. Не, ну вот даже банально, ровно там 30 минут назад я зашел к вам в камеру, вы лежали на кровати, правильно? Я спросил, хочешь еще раз пообщаться? Сказал, хочу, мы пошли общаться. Ну и по сути... До этого вас кормили. Расскажите, чем вас сегодня кормили? Мне просто аж как-то печально стало, потому что мы знаем, что наших так не кормят. По сути ничего нового, да. Та же история, все то же самое. Я просто хотел поговорить с вашим папой, потому что ваш папа в прошлый раз говорил однозначно. Не, я хотел, чтобы осталась Украина. Там. Я думаю, может он сейчас расскажет, что он куда-то ходил, там, добился вашего обмена, ему кто-то дал какой-то однозначный ответ. Ну, походу,
услышали мы, что на самом деле не все так однозначно, да, и двояко. Дима спрашивал про еду, да? Да. Кормят? Да. Кормят. Дима сегодня лицезрел, как кормят. Расскажите, как кормят. Да, вполне себе неплохо, хорошо кормят. Ну, то есть разные блюда, Да. какое-то мясо попадается, там хлеб, первое, Да, второе, да, да. третье, правильно? Не знаю, зачем про еду ты спросил, честно. Потому что мы ж нацисты пытаем тут. А. В этом смысле. Не, я вам говорю, давайте, ну скажите, ну У в них чем мы не машинка правы? лежит, побриться можно. В чем мы не правы? По поводу того, что вы оккупант в составе оккупационной армии. Да, во всем право. Во всем правы. Есть вопросы какие-то еще, может? Чем вам в Украине не жилось? Все же отлично было. Вряд ли он что-то по этому поводу расскажет. Он сейчас скажет, мне было 14 лет. Правильно? 14 лет ему было? Да. Да мне все. Ну, если хотите, договаривайтесь. Всё. Я так просто. Есть что-то Я добавить? уже сейчас спустила. Но уже мы, короче, мне вот это лицемерие, оно такое. Я думаю, вам не пригодится.